Я видел сон, как в сад вползало зло. Под древом дева обнаженная лежала, она, казалось, ничего еще не знала. Зло терпеливо возле ног ее легло. Проснулась, отворила очи, тряхнула мягким золотом волос, запела, обнаружив дивный голос. И даже злу, не спавшему всю ночь, прервать ее не захотелось. Она сама заметила врага, но по привычке посчитала другом. И все, казалось, шло привычным кругом, покуда зло свое не молвило слова. Оно роняло их, как дождь роняет небо, им словно звездам не было числа. Их масса тань завесу прорвала, но безучастно к ним осталось дело, поскольку даже треть не поняла. Зло не пыталось начинать сначала, скривило лик, и будто бы шутя, спросила: «Дева, а свое дитя ты на руках когда-нибудь держала?» Не снилось? Я был мужем этой девы. По саду брел, не чувствуя беды. Животных мирно сравнивал следы. Она сидела под любимым древом, на чресло возложив листы. Ее уста ласкали плод запретный. Тоска смертельная меня взяла, за злом пытаясь повторять слова. Жена просила, чтобы я плод отведал. Весь мир лежал у наших ног. Скажи, что нам еще здесь не хватало? А может, Бог для нас трудился мало? Ответ был тих, но ошарашить смог. Твое дитя я на руках ни разу не держала. Спасибо.